Всем привет, друзья, с вами Shotgun. В этом видео хочу представить вам свой конфиг для игры Counter-Strike Global Offensive. Что я могу сказать об этом конфиге? Конфиг довольно хороший для FPS. С этим конфигом я поиграл 4 месяца, и за это время успел апнуть глобала. Кто захочет, можете тестить, играть, наслаждаться игрой. Сейчас мы его заархивируем и скину на AirGhost файлообменник. Сохраняем рабочий стол. Окей. Так, вот у нас сам конфиг. Конфиг я, ребят, сейчас залью на файлообменник и скину нам ссылку. Кто захочет, скачивайте, играйте. Ну что ж, будем заканчивать на этом. Спасибо всем за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Shotgun. Всем удачи, всем пока.